Доброго времени суток вам, уважаемые дамы и господа. Мы с вами на канале Печи Камины. Я Александр. И сегодня я нахожусь у нашего заказчика. За моей спиной печь камин от компании Эко-Камин. Называется она Бавария 12. Печка новинка, вышедшая в этом году. Вы имеете возможность сейчас любоваться игрой огня в этой печи. Ну и я хотел бы предметно поговорить о этой печи, рассказать вам о ее плюсах, о ее минусах, ну и о том, что она, собственно говоря, из себя представляет. Начну я, наверное, с того, что компания Эко-Камин, которая делает этот отопительный прибор, достаточно давно уже находится на российском рынке, а именно это с начала 2000-х годов. Начиналось все как, так скажем, импорт, ввоз в Россию отопительных приборов, печей, каминов, топок импортных. Это и Швеция, это и Германия, это и Франция. Но потом компания, собственно говоря, захотела и смогла сделать свои вещи у нас в России, пусть даже с помощью копира, так скажем, потому что не секрет, что многие вещи копировались с импортных образцов. Но, тем не менее, в общем-то, путь свой компания на рынке нашла, предложив массу отопительных приборов для российского потребителя, которые сочетали в себе все те пожелания, которые хотел видеть у себя клиент. То есть это и большие стекла смотровые, это и варочные поверхности на каких-то печах. Ну, тем не менее, в принципе, компания пришла к такому формату выбора отопительных приборов, максимально приближенных к нам, к россиянам, к рынку России и СНГ. Наверное, стоит сказать о том, что в своих печах компания Эко-Камин использует японское стекло фирмы Nippon Glass Ceramic. Это, насколько я знаю, единственная компания в России, которая использует эти стекла. Они достаточно дорогие, но они достаточно качественные. Они позволяют максимально передавать, пропускать через себя свет, то есть они максимально прозрачные, они способны держать максимальные температуры, что, собственно говоря, и приводит к хорошему качественному результату. То есть к стеклу, как правило, в печах, каминах, в топках от компании Эко-Камин вообще вопрос возникать не должно. Сама печь, которая здесь стоит, она 12-киловаттная, это такой достаточно мощный отопительный прибор, один из самых мощных в линейке печей и каминов, которые идут. Он имеет, ну, на мой взгляд, такой вот современный дизайн. Сейчас то, к чему стремятся, в общем-то, интерьеры, большинство интерьеров, чтобы минимализм такой сделать, то есть без всяких вензелей, без каких-то рюшечек, без винтажа какого-то. То есть, по сути дела, этот отопительный прибор этот представляет собой топку, которая находится без облицовки. Но в то же время он достаточно стильно смотрится, то есть просто и лаконично. Печка выполнена из 3-миллиметровой стали, футурирована внутри вермикулитом. Если говорить вернуться и рассказать о стекле, также оно 4-миллиметровое идет. Вот, собственно говоря, дверка большая достаточно, что позволяет максимально, так скажем, визуализировать процесс горения. Но по форме напоминает даже, возможно, не квадрат, а трапецию. Мы видим ножки на данном отопительном приборе. К слову, ножки
вот сейчас печка в таком у нас полуинтенсивном режиме работает, они практически не нагреваются. То есть я могу спокойно рукой взяться. Достаточно листа предтопочного, на котором стоит данная печка, для того, чтобы защитить пол, деревянный пол от передачи температуры. То есть внизу практически у нас нет нагрева. И это достаточно хорошо, потому что я знаю массу печей, которые очень сильно передают тепло именно через ножки, и приходится, в общем-то, задуматься о дополнительной изоляции. Но этот прибор, он может являться как основным источником отопления, так и дополнительным. Но все-таки, так как он выполнен из металла и футурируется шамотом, то я бы рассматривал его как все-таки дополнительный источник обогрева. И, в общем-то, срок службы его вряд ли позволит его испытывать как основной источник отопления, если так вот по-хорошему зимой-то топиться. Ну, сколько печка прослужит? Ну, мне кажется, там лет 5 максимум она прослужит вот именно в таком интенсивном режиме, постоянной топки. Может быть больше, я могу ошибаться, но, как правило, если компания говорит нам о максимальных сроках эксплуатации данного прибора, это порядка 10 лет, потом камин, как правило, или печь-камин устаревает просто морально, физически, появляются какие-то новые отопительные приборы, на их фоне печи уже там 80-летней давности, они выглядят, да, морально, наверное, устаревшими. Но не будем заглядывать так далеко вперед. Сегодня у нас все-таки в большей степени я хочу рассказать про эту печку. Печка обладает очень хорошей конвективностью. Я сейчас вам покажу. Сверху на печи здесь есть отверстия, такие вот по периметру, через которые идет поток конвекции, которая захватывается у нас снизу под печкой, проходит, нагревается от корпуса и здесь уже выходит достаточно горячим. Плюс ко всему мы имеем такое тепловое излучение от стекла, то есть передается тепло, и мне вот, я вот здесь сейчас сижу, мне так достаточно жарковато, даже я даже, наверное, отодвинусь немножко от этого прибора, но тем не менее, в общем-то, вернемся к начинке его. Так как топка состоит из вермикулитовой плиты, в общем-то, футурированную топку вермикулитом, почему не шамотом? Дело в том, что коэффициент теплопроводности вермикулита он в 5 раз меньше, чем у шамота. И это позволяет держать внутри печи камина максимальные температуры. Это немножечко повышает КПД, но не сильно, это прям какие-то там проценты. Но позволяет также еще и максимально иметь хорошую картинку для визуализации огня. То есть, чем выше температура, тем меньше у нас страдает и стекло на печи камине. Вот так вот технически решили. В принципе, могу сказать, что большинство европейцев на задней стенке нашего агрегата топливного расположено 5 отверстий, которые подают воздух в топку сюда. И для того, чтобы осуществлялся дожиг газов здесь внутри агрегата, для того, чтобы немножко повысить КПД. А КПД у данной печи приблизительно в районе 75% идет. Для дровяных приборов это хороший показатель такой. Ну, не самый высокий, но тем не менее, в принципе, достаточно нормальный. Колосниковое горение мы здесь видим. Здесь у нас присутствует старый добрый колосник и зольный ящик, который позволяет удалять продукты нашего горения, все, что остается, то есть это пепел, это зола. На лицевой части двери мы видим два регулировочных прибора.
верхний регулирует подачу воздуха на стекло, организует, так скажем, систему чистое стекло, а нижний руководит процессом интенсивности горения. Но все бы ничего, но шир здесь также у нас присутствует на дымоходе. Без него, так скажем, все равно процесс интенсивности горения, он гораздо неуправляемый становится. То есть при хорошей тяге в дымоходе, а здесь у нас практически, наверное, где-то в районе 6-7 метров высота дымохода, слышно достаточно, как тянет через дымоход, языки пламени идут. То есть, в общем-то, вот именно в таком формате. Что касается самого топливного агрегата, топка, она достаточно такая большая, 58 сантиметров глубина. То есть мы спокойно можем закладывать дрова полуметровые. Дрова, к слову, здесь накладываются в горизонт у нас. Это не вертикальная топка. Если вот сейчас у нас лежало 3 полена, в принципе, они в таком спокойном лайтовом режиме у нас и горят. Это такой режим медленного горения, хотя регуляторы я сейчас вот понастраивал, то есть убавлял либо прибавлял полностью, чтобы все-таки как интенсивность эту повысить. И хочу заметить, что за счет высокой очень температуры внутри нашего агрегата у нас вот стенки нигде не закоптились. То есть сейчас температура высокая, вермикулитовая плита, она очищается под действием высокой температуры. Сверху зуб отбойник, который принимает на себя основную нагрузку, он также выполнен из вермикулита. Это позволяет и опять же повысить КПД и позволяет нам любоваться пламенем, которое внутри агрегата идет, потому что оно становится более яркое такое. Давайте поговорим о том, как приходит у нас воздух в данный агрегат, откуда. Помимо того, что мы можем брать его для процесса горения из помещения, здесь также предусмотрена возможность брать воздух извне. Внизу под печью у нас есть специальный патрубок, диаметр этого патрубка 125 мм идет, и с помощью, заказчик приготовил уже гофру вот такого вот формата, мы можем приводить воздух в печь извне, чтобы она не брала у нас из помещения кислород для поддержания горения. Вот таким образом можно приводить кислород сюда в печь. Сами габаритные размеры, допустим, нашей печи, я подсмотрю сейчас, 78 сантиметров ширина, 75 высота и почти 50 глубина отопительного прибора нашего. Это такой, большой, в принципе, габарит это средний габарит топки, хороший, 10-12 киловаттной топки. Сейчас я подложу еще пару поленьев туда вовнутрь топливного агрегата, и мы с вами посмотрим за именно процессом горения, насколько чувствительно реагирует наша печь на процессы именно горения. И сейчас вот здесь как раз таки мы с вами посмотрим на плюсы и минусы этой печи. Поскольку мы так рассказывали в общем, собственно говоря, о технических характеристиках, но как-то все поверхностно. Сейчас все плюсы и все минусы, они сразу же выйдут у нас на первый взгляд. Сейчас я возьму, открою наш агрегат. Перед тем, как открыть, я открою шиберную заслонку. Это необходимо делать в любом отопительном приборе. То есть сначала шиберную заслонку открыли, затем открываем
дверцу. И опять же, после того, как я произвел открытие ручки, я еще несколько секунд задержал дверку для того, чтобы тяга у меня внутри дохода стабилизировалась. Вот. И сейчас вот подложу я. Пару полешек я подложил. Сразу же видно, как печь у нас среагировала на подкладку свежих дров, сухих свежих дров. Но так полить я не хочу. Я сейчас шаберочек все-таки немножечко я придвину. Вот, для того, чтобы вы могли полюбоваться огнем. Теперь начинаем, собственно говоря, процесс регулировки нашей печи. Вот то, как сейчас печь горит, это ее непосредственное состояние, как она, ну, в общем-то, должна работать в таком обычном стандартном формате. Мы видим такую мощную достаточно работу огня для начала, так скажем, растопки, для того, чтобы обогреть помещение в кратчайший срок. Сейчас у меня регулятор системы чистое стекло, он полностью открыт, то есть вот для того, чтобы стекло не коптилось, он сейчас в процессе топки был открыт, поэтому вот визуально сейчас мне придраться к этому регулятору не к чему, он свою функцию выполняет, хотя опять же повторюсь, что необходимо использовать сухие дрова при топке таких печей каминов. Сырые дрова они все равно будут давать копть. Но вот, допустим, если мы начнем управлять нашим регулировкой, вот сразу же появилась копть. Я не хочу допускать этого, не хочу портить внешний вид сейчас стекла, что нам любоваться все-таки игрой огня. Нижний регулятор у меня сейчас приточка на всю практически идет, и я ее перекрываю. То есть перекрываю, как мы видим, печь среагировала на приток, вернее уменьшение притока кислорода, но как-то неохотно. В этом как раз и кроются минусы регулировки данной печи. Все-таки я, честно скажу, ожидал от нее немножечко, может быть, большего в плане вот этой регулировки. Не совсем там герметично сделана вот эта вот пластинка, хоть и в компании говорят о том, что должно все прилегать плотно и подсоса практически нет, но мы все-таки видим, что воздух посасывает топку, и интенсивность она горения убавилась, конечно, но не настолько, насколько бы могла. То есть по факту сейчас с перекрытым шивером, с тем, что у нас практически перекрыта подача в полостниковую зону воздуха, мы видим, что печка у нас все равно достаточно интенсивно горит. Вот это первый такой минус, собственно говоря, который бросается в глаза. Я могу сказать, что она вот, на 100% выполняет сейчас свою отопительную функцию, потому что здесь достаточно жарко становится. И я вот сижу с этим отопительным прибором, сколько здесь, сантиметров 30-40, и тепловое излучение очень сильно я чувствую, которое идет через стекло, передается, да и от стен. Сказать, что печка как-то регулируется по тепловой мощности, если вы решите поставить ее в маленькие какие-то помещения, но это будет неправильно. Все-таки отопительные приборы, они в большей степени подбираются по мощности. Здесь вот, насколько мне сказали, 180, по-моему, кубов или 160, 150 кубов. Вот. Здесь еще второй этаж есть. Вот. И пока что печки было достаточно. Здесь внизу температурка была там 23-24 градуса, и наверху в районе 18. Но с учетом того, что пока нет утепления наверху должного, того пока еще и совсем утеплен.
Вот. Видим мы, как языки пламени сейчас облизывают зуб из вермикулита. Затем происходит оборот, и они у нас уходят уже непосредственно в дымоходную часть. Здесь есть каминный бык. Это та часть, которая препятствует тому, чтобы у нас дрова падали на стекло там как-то. Но вот здесь, как подсказал нам наш заказчик, вот в процессе эксплуатации печи, этого зуба его недостаточно. Хотелось бы, чтобы он был все-таки побольше. Да, потому что получается, дверку открываешь, и за счет тяги в дымоходе она выдувает то количество пепла, которое здесь перед вот этим зубом, перед этим как раз каминным быком находится. Его высоты недостаточно для того, чтобы качественно задерживался у нас пепел внутри агрегата топливного. Это, наверное, один тоже такой из минусов, который я хотел бы отразить. Хотя многие сейчас мне скажут, вот если был бы этот каминный бык выше, то визуализации было бы меньше. Ну, здесь двоякое у меня такое представление, наверное. С одной стороны да, с другой нет. Каждый сам для себя решает. Следующий момент, но в общем-то практически на всех приборах от компании Экокамин у нас регулировка, закрытие дверцы, она достаточно четко проходила, то есть здесь вопросов не так сильно возникало много, хотя используется немецкий шнур термостойкий, он во многих приборах отопительных используется, у многих известных фирм. Здесь также, то есть компании не экономят на деталях, скажем, на нюансах. Тем не менее, при закрытии дверки где-то все равно воздух агрегат наш таки подсасывает. Вот. И есть такой момент, что мы когда закрываем дверку, такие звуки происходят. Ну, вот сейчас агрегат у нас разогрет. На более, наверное, холодном агрегате они слышны такие звуки. То есть, как дверка ходит, где-то неплотно прилегает какой-то частью. Пока определить не удалось. Вот. Но, тем не менее, вот такие вот моменты, они есть. То есть, к герметизации в целом отопительного прибора нашего, ну, здесь, наверное, по пятибалльной шкале я бы, наверное, поставил троечку с плюсом, потому что вопросы есть. То есть, да, не на 100%, но есть над чем поработать, есть что исправить, потому что отопительный прибор, он достаточно свежий. Повторюсь, он вышел в этом году, уже год заканчивается, где-то в середине года появилась эта модификация печи. Я думаю, что ее еще дополнительно обкатают, доделают, доведут до ума. Здесь много хороших технических решений, воплощенных в этом приборе. Вот. Ну и пока минусы, к сожалению, тоже есть. Это неутешительные такие. В любом отопительном приборе есть свои плюсы и минусы. Здесь громадная визуализация, то есть хорошее стекло, да, довольно приличная игра огня внутри топки, довольно удобная чистка. Да, там зольный ящик, он выполнен как совок, то есть он такой, можно высыпать там в ведро, и практически даже на работающем приборе мы можем работать зольным ящиком. Ну, это редко кто так делает, но тем не менее, в принципе, можно. Печка не шибко прожорливая, хотя вот все зависит от того, какими дровами вы пользуетесь. Но мы вот дубок привезли, используем дуб. Он, конечно, дает хорошую максимальную теплоотдачу. И 3-4 полена с глаза достаточно для того, чтобы агрегат хорошо работал.
так как это необходимо для отопительных приборов. То есть здесь забивать топку под завязку, ну, смысла я не вижу, потому что тепла его очень много получается по факту. О чем еще мы не поговорили в этом отопительном приборе? Практически, ну, про все, наверное, мы рассказали. Печка, повторюсь, интересная, печка свежая. Я надеюсь, что после данного видеообзора не появится каких-то негативных там отзывов о данном агрегате, или там кто-то скажет, что я не все сказал, там, не все минусы отразил. Ну, по-моему, вот пока те минусы, о которых мы говорили, они вроде бы вот все отразились. Еще один я упустил момент, это вот по внутренней футировке. Да, использовали вермикулит, но не везде он ровно нарезан, то есть там есть места, где гуляют плиты. Кто-то скажет, что это мелкий нюанс, на него нет смысла обращать внимание. Я, возможно, придираюсь, но опять некое количество тепла они за себя пропускают, а это приводит к тому, что некоторые части в нашем отопительном приборе они деформируются за счет термической нагрузки. Вот. Но это вот такой минус. Плюсов-то побольше, конечно, чем минусов. Это визуализация, размеры, мощность данного прибора, возможность постановки его практически в любые условия. Вес небольшой, плюс 94 килограмма всего. Это значит, что мы практически на любые перекрытия можем ставить нашу печь без боязни, что нагрузка будет лишней. Можем на второй этаж занести и на первом, и заливать, подготавливать полы под этот прибор не нужно. Вот это тоже большой плюс. Цвет классический, черный, покрашен термостойкой краской. Пока вот, в общем-то, каких-то видимых изменений по цвету не произошло. Краска прошла процесс полимеризации, закрепилась на отопительном приборе. Ну, если вы хотите как-то больше красок добавить в вашу жизнь, вы можете за счет современных технических решений термостойких красок перекрасить практически в любой цвет данные приборы. Вот так у нас сегодня прошли наши трудовые будни. Мы смогли замечательно потопить нашу печку Баварию 12 от компании Экокамин. Хочу выразить слова благодарности нашим заказчикам, которые позволили нам поэксплуатировать, потопить печь. Вот. Рассказали нам о плюсах и минусах, которые сами они выявили в ходе недолгой эксплуатации печи. Вот. Ну и нам как-то легче было ориентироваться уже в ходе имеющихся каких-то отзывов живых. Вот так. Я прощаюсь с вами. Всем пока. С вами был Александр. Подписывайтесь на наш канал. Ждите новые горячие видео. Ну и с наступающим вас Новым годом. Всего доброго. Всем пока.